А как поднимать? Стой, только регулируй. На машину аккуратно, Вася. Аккуратно, посмотри, мягко. Аккуратно. А я тебя отвечал, я тебя спуск. Он до 200 метров поднимался, понял? Это на крышу не находи такое. Аккуратно. Слушай, он так крутится, да, разворачивается? Не знаю, как вообще будет. А бэкфлип сделай. За сколько его породили? Опа. А ну еще раз так сделай. Здесь Бог.